Очір в прямому ефірі 34-го телеканалу програма Погляд у місті оголошено війну нелегальним скупникам металобрухту. Якими будуть її результати? Чи можна чи, чи можна подолати цю боротьбу? Дізнаємось прямо зараз від заступника голови Дніпропетровської обласної адміністрації Івана Ступака. Ступак Иван Иванович родился 26 марта 1960 года в Подгороднем. В 1985 году окончил высшую школу КГБ СССР имени Дзержинского. В 2004 – курсы подготовки руководящего состава органов службы безопасности Украины при Академии СБУ. Воинское звание полковник. С 1985 по 2006 год работал на ответственных должностях в управлениях СБУ Херсонской, Днепропетровской и Донецкой областей. С 2006 по 2007 год заместитель председателя Днепропетровского областного совета. В январе 2007 года был назначен на должность начальника управления МВД Украины в Днепропетровской области. С апреля 2010 года работает заместителем председателя Днепропетровской областной государственной администрации, председатель Днепропетровской городской организации партии регионов. Иван Иванович, здравствуйте. Незаконные пункты приема металлолома бич, в общем-то, не только нашего города, но и Украины в целом. Эта проблема существует не один год. И я знаю, что вы лично инициировали борьбу против подобных пунктов. Скажите, пожалуйста, каким образом это происходит у нас в городе? Ну, хочу сказать, что это не вдруг и не случайно. У нас эта проблема существует достаточно давно, но первоначально для того, чтобы как-то цивилизованно подходить к решению этой проблемы. Мы на ранней стадии, начиная еще с 2010 года, мы пытались с крупными, крупными дилерами, которые работают на рынке металлолома, в каком-то, может быть, конструктивном диалоге решить эту проблему. Мы встречались, я помню, что, по-моему, в марте 2010 года мы собирали крупных пере перевозчиков или тех, которые занимаются лицензионной перевалкой металлолома, мы с ними встречались, это порядка 25 крупных структур, мы с ними встречались и договорились. У них есть свои филиалы, они должны поставить жесткие условия, что металлолом является только промышленным, они не должны принимать ни цветной металл, ни кабель, ни люки, ни решетки, ну и особенно, конечно, утварь, которую у нас зачастую воруют из подворья у наших людей. Прошел год-полтора, эти условия не выполняются. Потому я считаю, от тех договоренностей, которые были достигнуты в марте 2010 года, я считаю себя свободным. Освобожденным как раз в силу не по выполнению обязательств, которые мы брали на себя, а в силу того, что мы, крупные трейдеры, не выполняя те условия, которые сейчас сложились на рынке оборота металлолома. Могу пояснить, почему. Сама проблема диктуется не какими-то ситуативными Проблемами она возникает и идет, конечно, от наших жителей. Я встречаюсь с ними в микрорайонах, и они наряду с другими вопросами задают то, что им наболело уже. И это сейчас вопрос, незаконный оборот, металлолома. В микрорайонах у нас заполонили маленькие точки в виде гаражей, куда сносится и тащится со всех квартир, со всех дворов, со всех подъездов, срезается. Кабель срезается троса с лифтовых э, хозяйственных, каких-то э, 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 лифтовых э, кабин, срезается перила, решетки. Мы не успеваем ставить люки, как они разворовываются тут же. Поэтому мы сейчас достаточно системно подходим к решению того, этого вопроса. В Бабушкинском, Кировском районе. Мы начали эту работу. И могу сказать, что незаконных, нелицензионных пунктов сбора металлолома до конца августа не будет. А вот вы э, у, уточнили два района Бабушкинский и еще один мы район. Мы начинаем с этих районов, потому что я понимаю сейчас существуют определенные условия, по которым они получают лицензию, э, регистрируют свои места сбора металлолома. Нам нужно будет подойти, мы убираем нелицензионные, незаконные, которые злоупотребляют доверием населения, фактически обворовывают их. Люди несут колоссальные убытки, и несет убытки колоссальные убытки несет наше коммунальное хозяйство. В этих районах наибольшее количество вот этих точек было обнаружено. Ну, по жалобам, которые я получаю, у меня складывается впечатление, что именно по этим районам. Каким образом, кроме того, что вы собрали представителей, скажем так, легального бизнеса, каким образом еще вы пытаетесь воздействовать, ну, скажем, на эту проблему? Ну. Первое – это то, что мы подходим достаточно системно и цивилизованно. У нас есть соответствующие лицензионные условия. Мы э, направляем туда представителей правоохранительных органов. Это первое. Второе – местные органы в виде представителей районного исполнительного комитета, которые проверяют законность работы данного пункта, пункта сбора металлолома. Но не нашли мы ни одного у которого есть лицензия. Просто не нашли. У меня складывается впечатление, что люди просто злоупотребляют, злоупотребляют, может быть, нашим доверием, то, что мы сейчас не проверяем работу этих организаций. В свое время мы работали только с крупными трейдерами, а на них не обращали внимания. Но эти мелкие, которые скупают, просто людей сейчас уже достали. И пока они находятся сейчас в микрорайонах, Погрузка проводится раз в неделю с этих точек. И когда они уже на колесах, они уже придают им легальный, легальное происхождение, они уже получают соответствующие накладные. И по дороге эти уже, этот металл, металлолом становится легальным. Я так понимаю, вы сейчас говорите о рейдах, которые были инициированы да. и которые вот проходили недавно вот в Бабушкинском районе. Скажите, пожалуйста, насколько трудно было переубедить районные власти, районные отделы милиции выходить в эти рейды? Ну, переубеждать нам нет необходимости. Ну, скажем так, они могут остаться один на один с этими проблемами без поддержки, серьезной поддержки Днепропетровской областной государственной администрации, потому что существует, вы же понимаете, у нас позиция местничества, какого-то кулуарного принятия решений, то есть в каком-то районе могут между собой что-то решать, что-то договариваться. Мы сейчас определились представителям власти и правоохранительным органам, что у нас никаких договоренностей компромиссов по данной позиции быть не может. Этих пунктов незаконного сбора металлолома в районе быть не должно. Кстати, я хочу предложить вам сюжет, как раз связанный именно с одним из таких рейдов и что там выявили. Я предлагаю посмотреть. Тягнуть все жалеются мешканцы Бабушкинского района. Люки, Уварованої Вот на повороті стополя со второго. Не успеют поставити качелі дітям. Їх уже розграмілі, розпіляли, убрали здалі. Терпець урвався і в рай виконкомі. З міліціонерами йдуть шукати та закривати нелегальні пункти. Рейд почався на вулиці Героїв Сталінграда. Точку, де приймають брухт, у промзоні знайти неважко. Люди. Характерної зовнішності тягнуться сюди вервечку і несуть наживу. Цей чоловік здійснив обмін і перераховує гроші. Тепер до пункту йдуть вже правоохоронці. Документи будуть ковріми. Ні, ми за маємо На іншому пункті метал приймала ось ця жінка. Вона стверджує, займатися незаконною діяльністю змусили злидні І образа. Нібито у 2003 році її квартиру обікрали, а міліція винних так і не знайшла. Тож недовго думаючи, жінка сама пішла скуповувати крадене. Така мені що з голоду річ. А що я пота? Ну така, я пішла в службу зайнятості. Знаєте, що мені сказали? Ідіть працювати санітаркою, санітарка. з косвичому образованні? Здесь видно мотори, батареї якісь воровані. Ви знаєте, що збільшили скражу з початку 2012 року? Особливо кражу на У мене квартиру баровалі. Потерпав від навали мисливцю за металом і мікрорайон мирний. Одна з причин крадіжок близькість приймального пункту. Сюди щойно притягнув батарею. Ось цей чоловік. Походженням радіатора, говорить Валерій, у нього ніхто не цікавився. Паспорта теж не просили. Я принос побачив, взяв, пішов, здав, все. У розмові з правоохоронцями власник точки розповідає: це, нібито, не приймальний пункт зовсім. Це не Виді, нету складу, а батарію та вона? батарею притащили, за один рейд міліціонери викрили три точки, на яких було понад 70 тонн металу. Його конфіскували, але не без пригод. Віддавати своє добро власники цього пункту не поспішали. Добравши момент, коли правоохоронці пішли до службового авто, приймальники зачинили ворота та відпустили собак. Облогу тримали кілька годин, та все ж довелося попрощатися з брухтом. Що така доля спіткає усіх нелегалів? Запевняє заступник голови облдержадміністрації Іван Ступак. У нього з півсотні звернень від мешканців району. Ми постараємося убрати їх з жилих мікрорайонів. Якщо і будуть дітей, то будуть ліцензірований, які можна проконтролювати про схожіння любов любого металу, який є у них на складі або на площадці. Других варіантів я не вижу. Тож рейди обіцяють у Бабушкинському виконкомі стануть регулярними. Тут говорять: якщо у незаконних пунктів постійно конфісковувати брухт, працювати без належних документів стане просто невигідно. І тоді жителі та комунальники зможуть не боятися набігів мисливців за металом. напоминаю, мы работаем в прямом эфире. Телефоны в студии 740-1041, 740-1042 и 740-1043. Присоединяйтесь к нашей беседе. Иван Иванович, героиня этого сюжета говорила о том, что этот, ну, скажем так, нелегальный вид бизнеса дает ей возможность прокормить семью. И Фактически здесь безысходность толкает людей нарушать закон. Что вы по этому поводу думаете? И, возможно, есть какие-то компромиссы для таких людей? Послушайте, какая безысходность, о чем мы говорим сейчас? Если любое преступление можно оправдать встречным каким-то движением против закона, я думаю, что жители города Днепропетровска да и всей страны должны осудить эти заявления этого человека. Мы понимаем, что для этого существует какая-то внутренняя, ну не знаю, как ее можно сказать, самооправдание, то, что человек совершает преступление фактически против своих соотечественников. Они решают, ну предположим, к новому отопительному сезону будет разворовано, вот показали там радиаторы, и человек замерзнет, или дети замерзнут в какой-то квартире. Она готова взять на себя ответственность? И о чем она говорит? О каких рабочих местах, когда она ходила в центр занятости, ей не предложили. Предложили ей рабочее место. Я считаю, что это как вариант можно рассматривать, если человек действительно хочет законно получать заработанные деньги. И плюс к тому у нас достаточно много вакансий, которые сейчас являются незаполненными. И люди страдают сейчас, особенно работодатели. Частный бизнес предлагает на рынке сейчас по трудоустройствам колоссальный перечень вакансий, которые можно заполнять. Конечно, легкие деньги толкают человеком, чтобы он искал самооправдание. Конечно, человек спокоен, когда он внутри себя, где-то далеко, убедил, что он поступает так в силу каких-то причин. Личной обиды, там, неудовлетворенности, отсутствие заботы со стороны государства, общества. И теперь он злой на всех на свете. Но давайте обозрим сейчас и настроим себя против наших же соотечественных. Мы далеко придем? Полагаю, что это не оправдание. Ну, к примеру, был такой сюжет по телеканалу, я сам смотрел, в Запорожье два подростка свалились в ливневую, не ливневую канализацию, а в как раз сточную канализацию. У одного ампутированной конечности в результате полученных травм и заражения крови, ну, другой отделался такими легкими ушибами. Это результат того, что было разрушено, разворовано верхнее строение как раз канализационной или сливной канализации. И кто за это понесет ответственность? Готова эта женщина взять на себя ответственность или нет? Есть уже звонок у нас в студии. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер хотелось бы поблагодарить Ивана Ивановича за то, что достаточно своевременно и грамотно проводятся все мероприятия по ликвидации всех этих подпольных приемных пунктов. Это действительно безобразие, то, что происходит у нас в городе, когда разворовывается все, что можно и нельзя. Когда происходит несчастный случай из-за того, что вот так безалаберно люди одни воруют, другие принимают. Мало того, очень обидно слышать, когда рассказывают о том, что всех этих приемщиков почему-то крышует милиция. Иван Иванович, желаю вам удачи в этом деле и хочу, чтобы наконец очистили, так сказать, именно честных и порядочных людей от таких бесполезных и даже, можно сказать, бессовестных обвинений. Спасибо вам большое. Принимайте комплименты. Да, Иван спасибо. Иванович, но все равно проблему это не решает. Скажите, пожалуйста, как в целом можно преодолеть проблему незаконной скупки металла? Потому что вот на собраниях в горе Сполкоме, посвященные этой теме, представители правоохранительных органов говорят о том, что как грибы после дождя растут эти пункты. Закрыли один, второй, третий, четвертый. через месяц-два, где-то в более отдаленном районе, возникает следующий. Какой вы видите выход из этой ситуации? Ну, первое, это должны быть активными жители районов. Они должны своевременно предоставлять информацию. Милиция, не всевидящая. Я понимаю, там законные, может быть, упреки в сторону правоохранительных органов. Конечно, есть недобросовестные, есть люди, которые. Случайно попали в правоохранительные органы, и они допускают такие случаи на своей территории под, заниматься таким нелегальным бизнесом, Понимаю, что это вызывает разумное раздражение и упреки со стороны жителей города Днепропетровска. Но хочу сказать, что если мы сейчас поддержим те действия правоохранительных органов своим информационным сопровождением, плюс одобрением, которые я сегодня слышал, большое спасибо. Жительница города Невротовска когда высказала свое мнение. Я думаю, мы справимся с этой проблемой. И я хочу сказать, что нету таких подпольных пунктов, с которыми мы не в состоянии справиться. У нас есть еще Д один телефонный звонок, прошу прощения. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер, говорите вы в прямом Алло. эфире. Алло. Добрый вечер. Алло. Добрый вечер, мы вас слушаем. Задавайте Алло. свой вопрос. Вопрос к Ивану Ивановичу. А mm. когда такой же порядок по поводу металлоприемных пунктов будет наведен в Ленинском районе? Там полный беспредел. Да, Это да. район Сухачевки. Смотрите, мы сейчас обкатываем алгоритм работы сейчас по взаимо координации работы взаимодействия как раз с органами власти и правоохранительными органами. Я думаю, на следующей неделе мы такие рейды произведем по всему городу. У нас отработан механизм. Вы понимаете, что они работают достаточно хорошо. Они информированы о всех рейдах, которые планируются или по крайней мере, находится в стадии планирования. Я думаю, мы в состоянии сейчас выработать такую тактику, что сможем безошибочно, без лишних телодвижений наносить серьезный, колоссальный ущерб этим нелегальным сборщикам металлолома, если их можно так сказать. Я бы назвал их преступниками. Понятно, что у них есть свои какие-то формы, методы противостоять нашим каким-то активным действиям. Но я думаю, что у нас есть здоровое э, начало числе активных жителей города, которые будут своевременно свое время предоставить информацию и перед нашим рейдом они не смогут спастись с закрытием или перемещением каких-то э, своих базовых точек с одного места в другое. Иван Иванович, у нас следующий вопрос. Добрый вечер, мы вас слушаем. Алло добрый вечер вы, вы прямо в прямом эфире а, вот, подскажите вот получается что у нас колхоз у нас остается производственный свой металлолом и чтобы нам отвести на турфегмент своей же машины нам говорят там надо с лицензией вести вот как нам это делать? Я отвечу на этот вопрос. Ну, смотрите, у нас существуют достаточно именитые такие структуры, которые работают, на, имеют площадки большие по перевалке металлолома и в Речпорту, и в Амургаване. Это известные структуры. И плюс у нас есть предприятия, которые серьезные потребители металлолома. Это завод Карла то Петровка. Эти структуры с удовольствием будут покупать у вас на складе этот металлолом, имея на этот счет соответствующую лицензию. Если вы с ними свяжетесь, а я думаю, они с удовольствием откликнутся на на ваше предложение по реализации этого промышленного металлолома. И если кто-то захотел бы действительно решить эту проблему цивилизованно, то он, конечно, бы в первую очередь поинтересовался, каким образом, вот как этот слушатель или представитель как раз колхоза, который обратился, я думаю, вы исчерпывающую информацию получили от меня. Связывайтесь, есть на любом промышленном предприятии Телефоны, по которым можно связаться с представителем, которые на законных основаниях купят у вас по рыночной цене этот металлолом. А скажите, пожалуйста, есть, что вы посоветуете тем жителям, которые э, видят либо рядом проживают с вот этими незаконными маленькими пунктиками, может быть, э, есть какие-то адреса, есть какие-то телефоны, куда можно обратиться либо с жалобой, либо с просьбой э, вот помочь в этом деле? Да, я хотел бы, если у кого-то есть. Конкретная информация я хотел бы, чтобы ее предоставили достаточно четко и конкретно. Это в первую очередь нужно сообщить по телефону. Я назову 749 сорок девять телефон, по которому мы принимаем эту информацию объективно, оцениваем, обрабатываем ее и готовим соответствующие мероприятия, чтобы этот пункт был ликвидирован один раз и навсегда. Спасибо большое. Скажите, не слишком ли украинское законодательство лояльно к таким вот предпринимателям? Ну, на мой взгляд, законодательство крайне лояльно, потому что там предусматриваются только штрафы за нарушение нелицензионных условий переработки металлолома. Ну и плюс не забывайте, почему они, вы правильно выразились, растут как грибы после дождя, только ликвидируется один. Потому что даже мы отправляем документы на лишение лицензии, у них в запасе лежит 10 пакетов документов, лицензированных уже на другие структуры, другие названия. Мы закрыли одну, посылаем документы на отзыв лицензии, а у них в запасе есть 5-10 структур, которые уже в запасе у них могут приступить к работе немедленно. В телефонном звонке и нам в студию поступают звонки и в какой-то степени жалобы о том, что якобы за скупщиками этого металлолома стоят люди, как... Кто-то повыше, то есть те, кто, ну так скажем, их прикрывают. Каким-то образом ведется борьба, может быть, какая-то работа, чтобы не просто пункт закрыть, а прекратить вообще это? Ну, считай недостойным заниматься таким, если есть представители достаточно высокого уровня, которые пытаются покровительствовать этим структурам, считаю это недостойным. Все равно рано или поздно об этом станет известно и жителям. Органы, они понимают, правоохранительные органы, я, в частности милиция, которая работает в рейдах, они чудесно ориентируются в обстановке, они понимают, кто может позвонить, какие могут попытаться какое могут попытаться оказать давление, чтобы они сошли с этого рейда. Я думаю, люди должны задуматься сейчас, У те, кто есть... к этому имеет отношение. Нас... По крайней мере, позиция губернатора Александра Юрьевича Вилкова, по ликвида... по ликвидации этого ганебного явища однозначно. У нас есть еще один телефонный звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Алло, добрый вечер. Здравствуйте. Улица Янтарная, 42. Дневной стационар, еще там амбулатория. Дети приезжают, больные приходят. Люк открытый. Но в Московске в магазине продают пластмассовые люки. И еще по Янтарной Почтовое отделение 2,4. Парикмахерская, 8 или 10 люков. Это рядом там идет стадион. Дети гуляют. Каникулы сейчас. Все открыто. Все открыто. Понимаю, понимаю. Но поним... все идут в депутаты, в выборы. Понимать мало. А делать что же будет? Милая Послушайте, наша. я хочу вам объяснить. Мы по этой программе работаем уже давно. Посмотрите сейчас вот на территории всех школ, мы поменяли старые люки на полимерные, которые сейчас производятся нашими днепропетровскими производителями. У нас установлено за прошлый месяц больше 100 конструкций, которые заменяют старые чугунные люки. Они не снимаются, они никому не нужны, они не представляют никакой ценности даже для сборщика металлолома. Они выдерживают 12,5 тонн нагрузки. Мы поменяли во всех школах, я сам делал объезд, по Бабушинскому и по Кировскому району. Сейчас мы закупаем еще больше 100 люков как раз именно этой конструкции. Единственная проблема, что мы не можем сейчас эти полимерные люки и системы устанавливать на проезжую часть, потому что они не выдерживают той нагрузки, которая работает как раз во дворах технологический транспорт, который вывозит твердые бытовые отходы, ну и плюс крупный транспорт, который заходит, доставляет продукты в супермаркет. Они разрушают нам, они просто выгибаются и проваливаются внутрь. Потому мы ставим сейчас на маршруты движения детей, это в первую очередь, которые идут в детские дошкольные учреждения или идут в школы. Мы сделали выводы, и поверьте мне, сейчас работа эта уже начата, и она, ну, по крайней мере, по территории Бабушкинского Кировского района, она будет закончена в этом месяце. Меняем. Мы, я был сейчас и в Самарском районе, мы поменяли несколько таких достаточно серьезных проблемных направлений, поменяли на, именно на такие полимерные люки. Постами у вас, янтарный адрес назовите, мы все знать не можем. Поменяем, скажите адрес, я пришлю завтра, поставят люки. У нас еще один телефонный звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер, вы в прямом эфире. Алло. Добрый вечер, мы вас слушаем, говорите. Алло. Вы в прямом эфире, добрый вечер. А, э, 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 я благодарю Ивана Ивановича за эту тему. И хотелось бы узнать. Слезы наворачиваются на глазах, когда видишь, что куда-то девается Это металл, фигурка проспекта э, Карла Маркса э, по всему нашему периметру э, э, да. проспекта. Ограда имеется в виду? Да, э, я тоже слышал об этом событии, когда чугунная ограда у нас э, с проспекта Карла Маркса исчезла в одну ночь. Я понимаю сейчас э, справедливое негодование людей, то что какая-то историческая память существует, это как украшение было такого сквера по проспекту Карла Марса. Понимаю, что сейчас бороться с этой, с этой проблематикой мы, мы э, начинаем, может быть, после того, как это уже произошло, но я думаю, сейчас те меры, которые мы предпринимаем, в частности, по ликвидации этих э, нелицензионных пунктов минометаллома, я думаю, таскать их за, за город, за тысячу километров никто не будет. Поэтому я думаю, и у меня есть такая уверенность, что те ценности, которые сейчас находятся на территории города, останутся в сохранности. Иван Иванович, у нас не так много времени до конца эфира. Последний вопрос. На примере рейда в Бабушкинском районе есть ли уже какие-то результаты? То, что касается результатов, и что формирует мою уверенность, что эти незаконные объекты не возродятся. То, что милиция конфискует. Этот металлолом как незаконно добытый и считается он как вещественным доказательством и будет ложиться в основу, если будут собраны необходимые материалы для возбуждения уголовных дел или для подготовки административных материалов. Я думаю, что экономическая нецелесообразность при таких потерях будет хорошим, я не знаю, подкреплением нашей уверенности. И люди откажутся от такого рода бизнеса сомнительного бизнеса, который, выз еще? который вызывает негодование наших жителей. Чем больше штрафовать, тем невыгоднее будет. Этим ну и плюс, заниматься. если будет конфисковываться тот металл, который они уже фактически посчитали как свою прибыль. Эфир у нас практически уже окончен. Я благодарю вас за конструктивный диалог и за тему, которая Ну и жители, тревожит, которые сейчас по будут обращаться, мы будем реагировать на каждый звонок. Только привязываться нужно к конкретному адресу, не взагали, потому что нам в привязке и координировании действий нужна четкость в получении той информации. Вы могли бы еще раз повторить номер телефона? 749-6090. Поэтому номер телефона, все консультации. Да, и... пожалуйста. Мы сделаем, как раз, чтобы это было анонимно. Мы не требуем от человека представляться. Мы получаем информацию и работаем по этой информации. Будь яка. Я благодарю вас за біседу. Ефір програми Погляд вичерпано нагадую, що сьогодні нашим гостем був заступник голови Дніпропетровської обласної адміністрації Іван Ступак. Ми говорили про те, як в місті ведеться боротьба з нелегальними скупниками металобрухту. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі багато цікавого. Залишайтеся з 34 четвертим.